Вы на канале Виталайк, Надя Класс. И сегодня я вам показываю тайный кошелек. Сейчас вам пригодится пустая банка от зубочистки. Конечно, лучше такую непрозрачную. Наломать зубочисток вам обязательно надо, я это уже все сделала. Теперь я вылепила вот такую лепешку из пластилина. И в нее я буду сейчас втыкать зубочистки. Их втыкаю прям немного, просто так. Для пробы я вам их втыкну. Просто так для показа, чтобы вам было не так уж и скучно, чтобы вам долго ждать не надо было. Я их простенько возьму и втыкну. Ну вот, все, я их просто так взяла, втыкнула. Теперь вы можете на дно вот этой коробочки положить денежку, взять вашу лепешечку с зубочистками, сунуть туда, главное не очень такого глубоко, вот на расстоянии таком. Так, у меня это будет такая коробочка, отсюда нет есть крышка, но она очень такая удобная. Взял, закрыл, спрятал деньги, потом приходишь в школу и друзья спрашивают тебя, а зачем тебе в школе зубочистки ручки носить, когда у вас урок играет в день урока? А ты им говоришь, в столовку, да, я их каждый день отдаю. Они подумают, ты что, в столовку зубочистки отдаешь? Ты скажешь, нет, не зубочистки. А деньги? Зубочистки это деньги? А потом берешь, открываешь, и там супер, там деньги. И в столовку пошел с зубочистками, все думаешь, что ты идешь с зубочистками, на самом деле ты идешь деньги. Потом в столовку говоришь, Надя, ой, извините, я забыла открыть. Открываешь крышку, говорит, мне не нужны зубочистки. А ты берешь, открываешь, вытаскиваешь крышечку кошелечка нашего. И так, и, кстати, лучше крепить это все очень прочно. У меня это не прочно. Потом открываешь, и там деньги, насыпаешь сколько им надо, и все, и пошел сладко. Сладко жить. И они скажут, ты что, ну, отдал? Ты скажешь, да, конечно, отдал. Скажешь, да, конечно, отдал. И пошел дальше себе. И идешь, кушаешь там что-нибудь, там сосисечку, трепичку. И все думают, за зубочисткой надо где-то получить. Но ты не показываешь, что это кошелек, это будет никакой же это секрет уже. Ладно, оставим в канцелярии, мы разберемся в следующем видео. Всем пока! Подписывайся, ставь лайки и не забывай нажать на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Всем пока!